Доброе утро. Вот мы переночевали в этом доме. Спалось хорошо, да, Руслан? Отлично. Да. Сейчас немножко дождик начинается. Но думаю, это не страшно, да, Володь? Никаких проблем. Володя вот банька. Вчера в ней купались. Все здорово. Диман там все рыщет. Самый красивый. Вот речка Нугуш, которая текет в водохранилище Нугуш. Вот сторожила. Нет, нет. Смотри, туман какой. Пацаны, тормозите, у нас вот этот у Зиги защиту порвали. А тут это дерево лежит, на пилить придется. Что делать теперь? На бок его и загибать. Ладно, тогда вы пилите, а мы Зигу сейчас реанимировать будем. Да. Что, конечно, произошло? Чего оторвали? Загнулась защита. Загнули защиту под подножкой алюминиевую. Пускай кто-нибудь что вернется. Володя там. Володь, вернись, я тут поможешь квадрик на бок положить. Теперь вопрос большой. Ебать! Что там? Ну что, надо снимать все, что? Делов-то. Сниму, Ага. Где ты снимешь ее? Вот что был снимать. На 3 на оказывается ключ. Защита, которая гнется от ветки, блядь. Зеки, что случилось? От травы. От травы. То проволока, блядь, то защита. От травы погнулась. Толстая защита об траву погнулась. Это бирки. Хуяли просто же выкручивается. Ты что рассказываешь? Может, ты ногой Да, подойдешь? Может, ногой. Вот поскользнулся. Мне кажется, ты его членом Ты будешь держишь, обратно короче. стоять? Ручки вот. Слышь, а как ее вот сейчас? Что? Вон об дерево. Когда приземляемся? Вон об дерево. Хуя. Damn, son, where did you find this? Давай, Серег. А что, сдай еще чуть-чуть? Ебать жижа нахуй. Вообще. Там дальше будет, это начало горного ручья, который по горе спускается, а нам подниматься по нему. Короче, граната точно отрыгнет. Да. Готов? Готов? Какая была дорога, да? Рулем чуть-чуть. Легко. Еще дерни. Стелс тянет стелс. Так и поехали. Как приятно. А, кстати, друзья. Олег, идем сюда.
Про финтрейл хотелось сказать отдельную тему. Покажи, сколько ты раз одевал? Вот это третий раз. Третий После раз. первого раза, без грязи, О. без ничего, отклеилось. Третий раз финтрейл, ботинки. Вот здесь отклеилось, отклеивается. 2. Нитки пошли. Равиль, у тебя сколько раз одевал? Какой раз? Больше 10, но... Больше 10? Но все равно. У Володи, вон, в красном финтрейле, такая же беда. И Алиэкспресс, пожалуйста. Почем Олег брал? 3500 рублей. Вот. Ссылку оставим в описании. Да, эти 8 Берите. тысяч. Эти Уже год 8-3. ни одного шва не разошлось, ни одной нитки не вывалилось. Какая поездка у них по счету? 7-я, наверное, точно. То с Равилем вы практически наедине. Да, да. Ой, не наедине, блядь, наравне, да? Ну и мы наедине с ним тоже бываем. Да. иногда. Постоянно в воде. Да, наедине. Да, зайки. Равиль. Damn, son, where did you find this? Вот это я выйду сниму. Я нашел канистру. Прикинь, новая. Да ну нахуй. Наша чья-то. Смотри, полный контейнер, она какая-то такой, 2 галлона, блядь. Американская, блядь. Ты нашел ее в лесу? Луцевая, прикинь. Канистру нашел, американскую. Нет, это не наша канистра, он просто в лесу чью-то канистру нашел. Смотри, понял, контейнер, 2 галлона, Америка, блядь. Да, говорит, вот, она Ебануться, Володя в лесу канистру целую нашел, бензиновую, пластиковую, заебательскую. Да, я тебе... Нет, пустая. Давай, уйди. Кто-то скинул, да, ее? Олег, мы слева обходим, слева. Машинка не дает из колеи выбраться. Там пройдет. Женек, сдай назад, давай вот сюда. Не, он из колеи не выпрыгнет сейчас уже, все. Не дрочи, Шрус. Смотри, Олег, вот где бурьян. Пусть назад и полевее, где бурьян проходит. А что попробуй там? Следующий. Следующий. По левой дороге светили, где Равиль? Равиль прошел здесь, давай, ради кадров заебал. Блядь, от них толку нету.
Давай, давай. Вообще ебать. Равиль, пятеру. Сейчас я хочу посмотреть, как Руслан. О, бля. Сука. Все квадроциклисты справа проходят, кроме сыкунов. В итоге только Равиль красава, остальные сыкуны. Размер колеи. Гнутые рычаги. Каково твое мнение? Ни о чем. Ни о чем? Не советуешь? Ребята, гнутые рычаги — это чисто дизайн, эстетика. А в деле от них резон нет. Равиль проехал на стоку, я нагнуть не смог. Хотя у меня должен быть клиренс больше, я должен проскочить. Я отпустил. Все понятно. Так. Равиль, если все нормально, потом спускайтесь, перепустим. Поедем, если вам ехать не надо дальше. Что там? Ремень здесь Момент целый. фикс. Слетел просто, по-моему. Это наезд. Сейчас вы позвоните, Блядь, послушаете. слышишь? Меня слышно? Дай, пожалуйста, скажу, а. Пацаны, тут Олег, иди сюда, все. пиздец, все, край. Пусть думают. Сейчас. Чё? Ремень целый. Что сделать, Володь? Меня слышно, нет? Кто это? Да, слышно. Ну, вон скилла нет на рабочем месте. Да. Он слетел с Чё, бля? Выдохнул? Я пока не... Сейчас, я Что думаю, нам блин. случилось? Чё? Да. Я вообще переживаю. 4 часа, если то надо увольнять. Сейчас его будем транспортировать. На рабочем месте раз вы находитесь. Скажи, эвакуатор выехал. Заебись, Зиги квадрик разбираешь. Я разбирал, сейчас Володя чуть-чуть. Володя мне сильно помогает. Чуть-чуть? Нет, сейчас, зачем? Причем здесь... В гору будет Блядь, бесполезно. услышал, ёпты, фразу. Он говорит, Чё? Обидел пацана, блядь. Да, вон, все. А где там болт-то остался? Короче, Ну, пацаны, спасибо. ремень целый. Как мы и говорили, шкив. Со шкифа слетел. Ну, у вас получится, мне кажется, его сделать. что про гору-то там сказали? Ну, мы тоже думаем, что должно. Сейчас у нас будет очень крутой подъем. Где-то градусов 30, наверное. Damn, son, where did you find this? Вершина взята. Подъем. Давай!
Вот, ребята, для сравнения, вот Олег стоит вертикально, Вертикально. вот подъем. Вот, то есть, какой Чтобы вы градус? понимали, я еще пониже вот стану. То есть, если откажет вариатор, Вот то я все, второй квадроцикл не остановить назад, когда пойдет, да? Дим, идет кто-то. Володя идет. Ебать. Че это? Че это? Запнулся. Вы чё? Чё там? Чё случилось? Че? Давай, вы еще не доехали, Тут давай. самая жопа тут. А они орут уже, типа гору взяли, блядь. Давай, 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 Володя! Ебать, залетел, блядь. Моя морда скаканула. Я не чувствую зацеп, короче. Ну-ну. И то есть я как будто начинаю задираться, я думаю, все, переворот, потом раз опять прыгаю. Самое главное, потом не прыгать, короче, Ну, на да. крючках. А вариатор как? Переживал за вариатор? Все нормально, не ревел, ничего. Вот высота какая. Все, мы взяли гору, едем дальше. Что это такое? Кто это? Оренбургский АТВ Клаб. А, то привет вам! АТВ Клаб, город Оренбург. Напишем им в личку куда-нибудь. Все, прям. Бля, колесо разбортировалось. Да. А бензин есть. Шланчик только есть. Ну давай спускайся, так хули. Да? А тебе в любом случае туда сваливаться. Там сани есть. Не-не-не, медленно. Медленнее, Фиг, медленнее. Тихо, жопа. Все. Никак, Володь. На тормозах давай. Помедленнее чуть-чуть. Там не стоишь, Володь, там скользко. Нормально. Давай ты. Во-во-во-во-во-во-во-во-во. Все. Маршрут нахуй. Маршрут мощный, да. Мощный маршрут. Что ты без настроения? Но напрягает меня один некий факт. Это знаешь все почему? Что ты хочешь? Потому что Discovery. На Discovery Channel. Желаем тебе удачи в преодолении данного. Че, вы, говорите, даже толкать не будете, если что, да? Нет. Нахуй Мы надо. просто желаем Давай тебе сам. удачи. Что ты будешь? Уехали. Я теперь предназначен судьбе. Нормально. Назад!
Беги на полном, я надеюсь. Нормально. Давай на полном, Диман. Диман. На полном приводе давай, на газах. Давай. Давай, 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 давай. Давай сам, давай, в раскачку. В раскачку. Ой, хорош. На заднем, слышь? На заднем прошел. Вот скажи, как ты пришел от квадроцикла к машинке? Ну, я это сделал с помощью денег. Понятно. Да, я хотел попробовать просто. Мне, ну, как бы я смотрел насчет машинок. Ну, думаю, попробую, возьму. Так, Понравится, что-то возьму серьезнее. ну и как? Блин, не знаю, кайфую, мне нравится. В итоге нравится, да? Да, я хочу сейчас реально купить BRB. Квадроцикл брать не будешь? Нет. Ага. Может быть, как вторую технику и какой-нибудь ренегат, так, чисто погонять.